И привет, привет. Я краб. Начало мы на бачите Уже в новом сезоне. Сейчас буквально. Вот будет уже третий или четвертый день сезона. Я уже вынес буквально ну, 40-20,5 ляма. Я на сей сезон, если честно, хочу вынести 1 миллиард. мотор В принципе, это возможно. Ну вот с сезон. я не знаю даже, что 500 тысяч вынесу. Ну то, что, блин, начинается учеба. Я тебе все дела. Ну и короче, э, допустим, хочу просто краткий рассказать, куда я вдувал. Ну, допустим, каждую катку какой какую-то ну, На балансе, допустим, 10 тысяч. И куда я вдувал. Так, Думаю, ви вже догадались. Я впливав спочатку у Броніки, Ну, типу... Под, по-два відкриття якісь... кейс. Ем, як це називається? Сейчас, секундочку. Преміум броня, да. Ну, я його крутив. Ну, і там, коротше, мені випало на. один из, ну точнее сейчас самый лучший баф на шестой рюкзачок. 20 лет. Ну, типа вместимость в сейф плюс 20 лет. И мы в сейфе теперь можем вмещать спокойно три груды. А, на 2. Или 6 слитки замещать 3 там еще падали шлимак Сталик, стали Сталик, стали кроме его сейчас уже но Шлимак сталик стали есть у инвентарю Ну, в последнее время это буквально сегодняшний день я крутил премиум оружие. Набор премиум оружия. Сама самого начала, кстати, я играл на, на зомби-карте. У него типа, ну, та МГшечка, ну, 200 патронов, ну, вы поняли, про какую я бушу. Ну, и у него баф, бафа, из канапуля и доработана нарезка. но доработанный да это вообще просто имба. Ну и, короче, мне дали бесплатно. Ну то, что каждому вообще человеку и бесплатно. Ну, он баф, мне прям повезло, прям повезло. Ну, и еще там просто обычные гейзики по, по картину, ну, как я уже сказал, набор премиум оружия. Там они выпало. Эм, Фомаз вышка. МК вышка. И еще МК-12. Золото стенный фонд. Кстати, в сезоне золото. 10 лет, типа, больше у нас все-таки. Ну, вот лучше, он стало. А цель уже реально прям все меняет. Ну а если что, я вам говорю, если я выпала просто из зомби карты Ну вот, типа, пятый, но зомби-карт. не я в последнее время играю. Так, так можно сказать иногда. правда, там минус, что там нельзя соло против золота идти, а кика соло, ну, типа, в стола. Ой, ты вот заходишь в соло, иногда можешь прям прижать жестко. я ж, ну, там ничего не снимаю, я буру. Ну, максимальный сетапчик. МКшка, МГшка, все. И идем. Я на третьей карте не был Ну ладно, сегодня я был на третьей карте, да, окей Ну, в складах Ну короче, еще новости, кто не знает Рассказываю Что я потихоньку Перехожу в склады ну, типа, по чуть-чуть. Всё -чуть. не быстро происходит, всё не происходит, я, сейчас, ну, Типа, я их ну, как? Я их зову Нет, это будет, я от семи, ну, не знаю, месяц длится, это точно, я думаю. Все это прям точно. в уголку можно обвозить, как и у интернет. Просто 48 у нас. Это же просто имба. Вы понимаете, у меня обычно такие интернет есть. А тут 44 и 42. Ну это вообще идеально. Обновление на всей карте, как раз, по звукам тоже произошло. И все, и просто послухайте его. Сейчас он не нибудь бежит. Ну ща чуть типа, правильно? Мне ж не почулось. Блин, просто сейчас без наушники уже. Того. Чуть-чуть. Ну, вроде бы там никого не прям четко бывало висеть там был кто то был. Ой, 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 ой. Ну и не тут, и на целом здании. предметы у него вроде бы там типа шостый сталик или просто шостый броник или шестый броник сталик он шлемачок, вроде бы четвертый на его месте уже такой чилика. уже точно был но А значит, я не там не садить. Что, ну, типа, я позже убежал того. Это был вопрос. Куда он перебежал? Я их тут сидит, да. Я, наверное, тут садил и сейчас здесь на крыше. А сейчас реально куда иди сейчас идти? <свист> ну все, типа, бежали, да в Любой момент можем выбежать нормально. <свист> Ладно, <свист> а то горячок. опять э, тут даже если мы сейчас на крышу залезем, мы тебе не сильно помогло. Как ты на корму сын, например, советую играть на... О, по 90. Продолжаешь я оказал. Никому ну, не советую играть на эти зомби-карте. Да, там ничего не снимал, потом надо будет вынус. 2-3 яма, но ну, блин. Быть скикатик. Порчен ладно, прям тут жестким. даже я на час справляюсь. А там всего лишь, ну, 2-3 я, Надо, блин... 30 минут здесь проиграть, и ты в эту игру получишь свои 2-3 ляма. А если вы играете в боем, ну, я играл с своим братом, то мы по ляму в бою выносим. блин, за 30 минут, один лям. Если сходить на вот эту третью карту, то и за, ну, окей, 15 минут, но вынести уже 2 ляма. Тут нема скільки типів. Смаратки. Тут нема такого файта. У меня вопросы, Як типа бежал? Типа, я не бежал вниз. Кстати, там, по цей этот босс битвывает. Он, наверное, на всем. Сейчас на крышу. просто не понимаю его тактика. Ну, вроде бы чек, но вроде бы его нема. Ну да. ну а, да, все-таки убежал куда сюда. А я тут пытаюсь разобраться в его тактике. Что у него тактика? Он просто убежал и все. Поэтому я таким образом собой заснял. у он выход. И... Як ви мене так хп, то він мені багато дорожньо за першу ж типу. Ой, ю-мою! Так, Два вас, слідка в кому одна птичка осталась. Ну, я пару. Кика, пічек, звук. Вот такие звуки издают. Ну, а тебя горилла идет сейчас. Слипа. Э, а что я сразу заорил? Да. Страм... Все равно слипа его. Чего, тюжик? там Ну и пиздец в сундучка бежим на выход. Два слика в одном сундуке. Тоже. Э, ну, цены. Рекорд, я хочу вам сказать. Потом. как, Ну, типа, Два, э, в одни катки два раза в одном сундуке выпало два слитка. В одном выпало два слитка и детектор, а в другом просто два слитка. Ну, блин. В, одни, в одной катке. Хорошо. Видно, на выход я как раз открою. Я думаю, мы не хватает. Даже на два сундучка. Кстати, может быть, и хватает. Главное, чтобы она сейчас никто не сбрызгала. Сейчас обдумаем плавно. Мы же сюда пилим все таки Типа у них вообще разница в цене. Насколько ну, у меня время? Ладно, я понял. Уже чуть поздновато. Но цена меняет фактор все равно ночью чи... Заниматься видео буду еще до часа ночи и дико ляжу спать А видео выйдет я не знаю сколько Там может даже и в 3 часа ночи может выйти, может 2 Может в 4, может вы его смотрите через месяц, я не знаю Ну вот, видео выходим кстати, уже на данный момент, уже 19 минут, как четвертый день сезона. Так что уже, да, уже четвертый день сезона. Короче, получается, я засыпаю. Делаю все видосики. Уже ночью, но До этого я за завтра весь день буду формить. И думаю, до... 60 лям дойду У меня просто цель за перший же тиждень забрать МКшка золото. МГТР золото. І це вишки на хороший бафур. Забрать еще петух золото тоже вышка. Фул сталик золото. И все. Ну, вы, конечно, вы скажете, а не скажете, она за богато ли я хочу. Но за 150 лями это возможно выбить. В принципе. Ну, какие-то 42 я уже был, Имбовый рюкзачок. То есть все равно я реально за перший тиждень сезону скільки выбью Всього Тут це якось прям Я не знаю что делать остальные Ну типа пару месяцев сезона. Но за перший месяц если я добью прям фул 6 золото Ну я наверное тоді катку каждую катку буду купить фул 6 золота. Получается, ну, почти 2 ляма. Ну, петушок мы на на, на продажу. Ну, вот эта катка, это, это рекорд. Ну, это и рекорд в этом сезоне на третьей карте. Не, на третьей карте мы на был рекорд, так я 2,5 ляма вниз. Это рекорд. вот это прям жестко. Сейчас мы это все продаем. Все. Эмочка. Сумка 20. Изысканная Вот тут мы на изысканную доработанная, нарезку. Спорочный материал. тут спорочный материал. Ну, получается уже два года у нас. Все, его ну, сейф. Сумочок столик. Три рюкзака, я не знаю. Постоянно воно не сыплят. Один сезон сыплят, а другой сезон наоборот кика спадают. Ну вот все прям прикольно. Пушка. Сейчас. Мы удалим. Конечно, создаем. Ну, укрыем друг здесь. Тут или тут, я говорю. Ну, давай тут, ладно. Слемочок. Ну, Циросный повзлом. Я, уже на следующую карточку вот так вот. Ну и на этом прекрасном моменте. Думаю, можем заканчивать видео. Замбув, краб, битбус, это ставьте лайки. Ну и... Пока-пока.